Всех приветствую на нашем канале Opta.net. Кто еще не подписан, обязательно подписывайтесь, потому что на канале уже много интересных роликов. Сегодня у нас на обзоре робот-пылесос Roborock S5 Max. Китайская версия P5 Max. Цель достигнута. Итак, ребят, пылесос Roborock S5 Max идет вот такой коробочке, у которой еще одна коробочка. Это очень круто, потому что при транспортировке самая главная коробочка не повредится, не поцарапается и ничего с ней не случится. Робот бывает в двух цветах, это черный и белый. Соответственно, на коробочке вы это видите и название тоже. Итак, ребят, Roborock S5 Max подключается в приложение Mi Home, в которое можно подключить не только робот-пылесос, но и множество разных других умных гаджетов, такие как чайник у меня и так далее. После первого включения робота-пылесоса он сразу ездит по вашему помещению и, соответственно, сканирует все углы, все комнаты и так далее, тем самым рисует карту вашего здания. Это очень круто, вот мы видим, у нас он поездил и нарисовал карту нашей квартиры. Это кухня, это все комнаты, все углы, которые он объездил, он фиксирует, рисует, и они автоматически заводятся в наше приложение. Также здесь можно увеличить и в каждой комнате посмотреть маршрут самого робота, где он ездил, и направить в определенную зону. Если вы, например, в определенной зоне что-то рассыпали, то чтобы он не все помещение убирал, вот видите, есть все, комнаты и зоны. Можно поставить зону, выбрать определенную зону, я чуть позже покажу, как это работает, потому что мы специально рассыпали, чтобы посмотреть, как убирает робот. И, соответственно, тем самым мы можем направить его в определенную зону, чтобы он там поубирал быстренько то, что мы рассыпали, и опять отправился на нашу парковку. Также большой плюс этого робота-пылесоса, у него есть влажная уборка, то есть он не только вычищает все, но и увлажняет. Это тоже очень огромный плюс. Еще огромный плюс в том, что он после того, как поубирал, он возвращается на базу. То есть он знает, где у него зарядная, точнее на док-станцию зарядки. Он знает, где у него зарядная станция, он поубирает все и сам возвращается на док-станцию. Также в приложении есть множество разных настроечек от настройки пылесоса. Это световой индикатор, соответственно, можно включить, можно выключить режим, не беспокоить. Если вы собрались там, допустим, отдохнуть, поспать, можно включить на определенное время, что робот ездить вообще не будет и не будет ничего делать. Режим ковра, соответственно, если он понимает, если ковер там не будет увлажнять. Дальше карта управления, то есть квартира, посмотреть по карте, удалить что-то, перезаписать, и вот это все можно без проблем. Есть вкладочка таймера, точка маршрута, то есть посмотреть маршрут, где ездил робот, скажем, предыдущие маршруты, где он ездил. Также можно посмотреть историю уборки, в какое время, в какое число, где он был, когда начал уборку и когда, соответственно, закончил уборку. Это все находится в приложении, и прикольно, что он все не только делает, но и сохраняет в приложении. Есть вкладочка обслуживания. Здесь можно посмотреть, насколько испортились фильтр, боковая щетка, основная щетка, датчики. То есть здесь все пишется по процентам и реально очень удобно, потому что в приложение зашли, посмотрели, ага, там фильтр испортился на 99%.
99, то есть осталось 99% там, и щетка там осталось сколько-то процентов, и потом, соответственно, нужно будет просто все там, ну, загрязнение мусором там выбросить, почистить, промыть. Это тоже удобно, потому что реально все сохраняется в наше приложение. Также есть имя устройства, ну, вы можете его, соответственно, изменить. Изначально он называется Roborock S5 Max, но вы можете туда написать все, что угодно. Ребят, на главном меню, вот мы только зашли в приложение, у нас находится карта всей нашей квартиры, есть вкладочка, кнопочка уборка, и есть кнопочка полный заряд. Также все и зона, мы можем просто нажать уборку, и он будет ездить по всей квартире, что он сканировал, вот каждую комнату поочередно будет заезжать. Вот мы нажали уборку, и, соответственно, наш робот-пылесос сам понимает, и сейчас начнет выезжать, видите, он направляется в просто убирать нашу квартиру полностью. Точно так же мы могли просто нажать, допустим, в уборка в определенной зоне. Он бы просто убирал в той зоне, куда мы сказали бы ему ехать. Видите, все углы он объезжает. То есть не будет такого, что он подъезжает куда-то на ступеньки, там потом втаранивается в это все дело. Вот. Он видит препятствие и, соответственно, едет в другую сторону. Или рядышком возле препятствия. Также у него есть щетки, которые позволяют ему, скажем так, возле какого-то препятствия хорошенько все убирать. Не просто он проедет, он убирает щеткой, подгребает под себя. Вторая щетка все это дело забирает в себя, ну, в тот контейнер с мусором. Ну, и еще идет увлажнение. Увлажнение вашей поверхности. Ну, соответственно, это опять-таки, если вы убрали, например, вот эту емкость с водой, то он увлажнять не будет. Если поставили, соответственно, увлажнять будет. Это тоже очень прикольно. Ну и самое главное, конечно, функция, робот может вам привозить кофе. Также вот поставили метку, он уехал, привез вам кофеечек. Вот таким вот образом выглядит, собственно, сам робот-пылесос. Верхняя часть открывается, сама крышка, и там находится у нас емкость, куда собирается мусор. То есть мы посмотрели, достали, все очень просто, на фиксаторах поставили аккуратненько до щелчка, все, он установлен. Дальше есть щеточка, с помощью которой можно все это дело вычистить, она тоже лежит там же. Аккуратненько ее ложим обратно и фиксируем, закрываем крышку. Дальше тряпочка. Тряпочка выглядит вот таким вот образом. Она тоже очень просто снимается, для того, чтобы можно было ее промыть, вычистить, и вставляется обратно в нижнюю часть. Вот таким вот образом до щелчка. Также вытягивается емкость с водой вот таким вот образом вместе с тряпочкой. Туда заливается вода, если вдруг она закончилась, для того, чтобы робот делал влажную уборку. То есть под крышечкой у нас находится контейнер, куда робот собирает весь мусор. Также еще один контейнер для того, чтобы наливать воду для влажной уборки. Ну и под контейнером с водой находится специальная тряпочка, которая позволяет делать влажную уборку. То есть если его вытащить, то робот просто поедет и не будет делать влажную уборку. Если мы нажали ему убирать, он сразу понимает и начинает ездить. Видите, он никуда не втаранивается, он ездит как нужно, все собирает. Также если его, допустим, запустить, отнести в любую точку из комнат, то и включить, соответственно, то он знает, где он будет находиться, и уберет, и после того он будет возвращаться на свою док-станцию. То есть он всегда понимает, где находится док-станция, и с любой точки он понимает, видит, где находятся препятствия, стены, и вот это все, даже если вы что-то поставите, то вот это все будет он видеть, и, соответственно, не будет просто так, куда попало ехать. Видите, он поубирал и возвращается назад на док-станцию. То есть он сам едет именно к док-станции, он понимает, где она находится, и аккуратненько контактами заезжает. Видите, подъехал, притормозил и немножко заезжает к док-станции, аккуратненько, и встает, собственно, на зарядочку сам. Это реально очень удобно и очень прикольно. Также он может убирать, когда вас вообще нету дома. Теперь давайте проведем эксперимент. Мы берем рис, рассыпаем его в определенной части нашей квартиры, в определенной комнате и в одном месте. И теперь мы проверим, сможет ли он убрать именно ту зону, которую мы сейчас ему укажем. То есть я не хочу, чтобы он убирал всю квартиру, ездил это долго. Я хочу, чтобы он поехал именно туда, где мы рассыпали. Ну, неважно что, вот это в моем случае рис, но мы сейчас ему укажем зону. Для этого нам необходимо зайти в приложение. По сути, мы робот,
робот вообще не трогаем. Заходим в наше приложение Mi Home, выбираем наш робот-пылесос. Ну и здесь у нас есть карта нашей квартиры. Нам необходимо вот этим квадратиком выбрать именно ту зону, где мы рассыпали что-либо. Выбираем именно квадратиком, где мы рассыпали, и внизу есть кнопочка уборки. После того, как мы выбрали, нажимаем кнопочку уборки, и робот должен сам сразу как бы поехать и убирать зонированную уборку. То есть делать уборку там, где мы ему сказали. Видите, он съехал с док-станции, направляется именно в то место, то есть сейчас он не убирает, а он направляется именно туда, куда мы ему сказали. То есть он понимает, что нужно поехать сюда, потом повернуть вот в это помещение и проехать туда, где находится, собственно, мусор. Сейчас он вот это все убирает, и потом сразу после заканчивания зонированной уборки, ну, собственно, того места, где мы квадратиком пометили, он сразу автоматически возвращается на док-станцию. Это прикольно. Также прикольно, что робот может убирать постоянно, то есть это штука, которая убирает всегда, когда вас нету дома. То есть вы ему сказали определенное время, ну, точнее, в приложении ввели определенное время, то есть там убирать в 10 часов утра или там, ну, в любое время, когда вам нужно, когда вас нету дома, и он будет каждый день ездить, убирать, потом сам заряжаться, то есть не будет такого, что он сядет. И, кстати, когда он понимает, что батарейка, ну, недостаточно заряжена, или там вы его где-то, ну, заставили очень долго убирать, то он сам будет возвращаться на док-станцию, зарядиться и потом будет продолжать уборку. Это реально очень классная, умная вещь, и я всем рекомендую, потому что вот сколько он у меня есть, он реально классно убирает, действительно убирает. То есть нет, есть роботы, которые просто, знаете, прикол. Вот робот-пылесос, он просто ездит, он просто есть. А эта штука реально убирает, у него есть щетка, которая, видите, подгребает под себя. Она вычищает в труднодоступных местах, когда он подъезжает близко к стене, то вот эта щеточка передняя, она под себя забирает весь мусор, а основная уже забирает в себя все остальное. Ну и плюс влажная уборка. Это реально прикольно, потому что он проехал, поубирал, и от пыли это все дело протер. Это прикольно. Ну и опять-таки, через приложение вы все это дело видите, когда нужно долить там, когда нужно поменять фильтр, вот это все дело, все видите. Это очень круто. Всем рекомендую. Roborock S5 Max очень заинтересовал, очень понравился, поэтому всем рекомендую. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал Optonect, много уже разных интересных, а самое главное полезных роликов. Также я рассказываю о том, что именно после использования пылесосом я пользовался, я реально доволен, потому что он реально в квартире убирает, реально ездит, делает не только уборку, но и делает влажную уборку. Также он не препятствия, все препятствия понимает, не доезжает к ним близко, разворачивается, делает зонированную уборку. Ну и, соответственно, прикольная штука, он убирает, когда вас нету дома. Это самое главное, это прикольно, потому что вы приходите домой и всегда у вас убранное жилье. Это круто. Подписывайтесь на канал, оценивайте ролики. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем